Друзья мои, всем здравствуйте! Рада приветствовать вас у себя в гостях. Сегодня, как и обещала, я к вам с шапкой, которая связана у нас резиночкой 3 на 3. Манжета отвязана резинкой 1 на 1. И затем переходим на резиночку 3 на резинку 3 на 3. Макушка у этой шапки круглая. Вот такая вот макушечка получилась. Смотрится отлично. На голове сидит шикарно, великолепно, просто великолепно. Такая вот стильная, посмотрите, вот такая стильная шапка. Для мужчин это вообще, ну, я думаю, кладезь. Простая, вяжется легко. Убавки делаются за несколько рядов. И смотрится великолепно. Мне очень нравится, как смотрится эта шапка на голове. Также можно вязать и для детей. Посмотрите, вот такая вот стильная шапочка. Так, связала я 4 шапки. Вот эта конкретно шапка связана у меня из бобинового мериноса. Я вязала 8 нитей. Все шапки связаны на размер 58-60. На глубину 22 сантиметра. 22. Сейчас, если мы померим, у нас получается, вот эта шапка конкретно у меня 20 сантиметров получается. Вот эта шапочка полностью не прикрывает мочки уха. Мочки уха немного торчат. Вот эта шапка, девочки, здесь у меня почти 21 сантиметр. Так, и вот эта шапка у меня, девочки, 21 сантиметр. Вот. Так что вот так одевается на голову. Вот это более мягче шапочка, хотя связана из пряжи, и из одной и той же пряжи, только разных цветов. Вот она прям визуально, знаете, кажется мягче. Вот эта шапочка. Так, ну и вот это тоже. Не забываем, да, вот так вот на голову одеваем, она вот так растягивается. Вот такая макушечка. Прекрасная макушка. И еще связала я еще одну шапочку из остатков пряжи. Вот, но она у меня еще полностью не высохла, еще немножко влажная. Так, девочки, вязала спицами резинку на всех шапках, кроме одной. Спицы номер 3 и остальное полотно спицы номер 3,5. Вот на этой шапке я резинку вязала на спицах номер 2,5, а основное полотно на спицах 3,5. Сейчас я вам скажу почему. Если вот мы сравним вот эти две шапки, девчата, смотрите, вот эта шапочка, да, и вот эта шапочка. Вот как выглядит резинка здесь и как вот здесь. Вот здесь она кажется как-то немножко растянута, да, как юбочка. Но на голове она сидит нормально. Вот видите, я так вот растягиваю, как будто на голове, и все нормально. Но она более такая свободная получилась. Почему такое случилось? Дело в том, что изначально самую первую я связала вот эту шапку. Потом стала вязать вот эту шапку. И обратила внимание на пряжу. Вот эта пряжа зеленая, она более мягче. Вот эта пряжа более мягче. Вот эта же пряжа, вот меланж, такой серо-коричневый меланж. И вот эта пряжа тоже серо-коричневая, но здесь коричневый такой более темный цвет, да. Она более толще. Вот это все, что у меня осталось от мотка серо-коричневого. И вот она нить, прям, девочки, посмотрите, она скручена так, как это меланж. Вот эта нить. Крутка у нее прям такая, даже я бы сказала, жестковатая немножко.
Форму держит хорошо, согласна. Но вот для резиночки либо надо меньше набирать петель, либо вот я вязала на целый размер меньше. Брала спицы. И возьму вот эту нить, зеленую. Вот. Она, посмотрите, она прям мягкая. И она очень хорошо вот немножко растягивается при натяжении, имеет такое свое натяжение. А вот эта нить, вот давайте я сейчас растяну, вот и обратите внимание, какая толщина в растянутом виде у зеленой и какая толщина в растянутом виде вот у этой серо-коричневой пряжи, то есть у меланжа. Вот, и именно поэтому, ну, это лично мое мнение, если кто-то не согласен, может быть, возможно, партия такая. Я не могу сказать, не могу утверждать, поскольку я вот из Ализе, вот именно конкретно только шапочки вязала. Больше я, в принципе, из нее ничего и не вязала. Если какие-то другие мнения, девчата, пишите в комментариях. Поэтому вот здесь я связала резинку на спицах номер 2,5. Вот этот вот момент вы для себя отметьте. Так-то вот шапочка смотрится хорошо. Вот здесь вот. Все отлично, все шикарно. Мне все нравится. Но вот мне кажется, они даже вот визуально отличаются. Вот зеленая, мне кажется, она даже выглядит полотно более мягче, чем вот у этой шапочки, то есть из меланжевой пряжи. Ну, это как бы вот такой мой небольшой вывод. Так, девчата, сегодня мы вяжем с вами вот такую шапочку. Вот такую шапку. И, наверное, давайте перейдем к расчетам. Плотность моего вязания в нерастянутом состоянии, девочки. То есть вот я взяла образец, связала, да, и я его не растягивала вот так. Просто вот в таком состоянии, как вот высохло у меня все полотно, да, образец. Вот в таком состоянии я и снимала мерочки. Итак, моя плотность в нерастянутом состоянии 24 петли на 26 рядов. То есть 2,4 петли на 2,6 ряда в квадрате 1 на 1 сантиметр. И в растянутом состоянии я на всякий случай померила, чтобы для сравнения, 18 петель также на 26 рядов. Пряжа, как я уже сказала, Alize Lana Gold Classic, 240 метров на 100 грамм и состав 50% шерсть, 50 акрил. Спицы номер 3 манжета и номер 3,5 основное полотно. Но на манжету, кто будет вязать именно вот с такой меланжевой пряжей, я все-таки посоветую взять номер 2,5. Так, теперь переводим сантиметры наши в петли. У меня обхват головы 58. Перевожу в петли, умножаю на 2,4 петли. Получается 139,2. Убираю 20%, так как я в нерастянутом состоянии измеряла свою резиночку 3 на 3. И получается у меня 111,36 петель. Я округлила в меньшую сторону 108 петель. То есть мне необходимо, чтобы у меня общее количество петель было кратно 6. Так как узор у нас резинка 3 на 3, то есть это 6 петель и должно быть кратно 6. Вот здесь я посчитала в растянутом состоянии. У меня получилось 104,4. И здесь я добавила еще 4 петли. Ну, в принципе, 108. Потому что нам надо, чтобы было кратно 6. Либо можно 102 петли, либо 108 петель. То есть все, расход у меня вышел где-то 60 грамм. Или около 60 грамм. Ну, а теперь перейдем к самому основному. Я сколько не пыталась найти в интернете, на ютубе, возможно, неправильно я обозначала запрос свой. Я не могла найти, как же сделать расчет на вязание круглой макушки. Вот, именно круглой макушки.
поскольку в основном все, кто показывают, обычно говорят, отвязываем у кого 15, у кого 16, у кого 18 сантиметров, и затем убавляем. Вот убавляем так, провязали несколько рядов, делаем вот такую убавку и так далее. То есть я хочу узнать, с каким шагом вот здесь идут убавочки. Почему именно с таким шагом, почему именно 3 ряда, а не 5 рядов, не 6 рядов и так далее, да. То есть вот такой информации я не нашла именно конкретно по вязанию вот шапки спицами. Но я нашла канал женщины, которая вяжет крючком. И я по ее расчетам как бы для себя определила. Так, девочки, вот смотрите. У нас вот шапка, да, схематично. Вот у нас шапка. Здесь у нас резиночка. Основная часть, или как мы ее называем, тулья, и донышко шапки. Нам необходимо определить вот это донышко шапки, диаметр этого донышка. Я надеюсь, все помнят, да, что такое диаметр. Вот. То есть вот эту часть. Вот наш диаметр. Так. От одной точки круга до другой точки круга через центр круга. Это есть у нас диаметр. И она говорит следующее. Нужно обхват головы разделить на постоянное число. Это 3,14. Все мы с курса школы знаем, это число называется пи. Я делю, у меня получается 18,4. Примерно округляю до 18. То есть диаметр, вот у меня, допустим, диаметр, да, вот этот. Это даже у меня радиус. Ну, диаметр я только что вам показала. То есть от одной точки круга до другой точки круга через центр, то есть через макушку, вот эта часть, вот она, донышко, у нас должно быть 18 сантиметров. Теперь мне нужно определить вот этот радиус. Вот радиус. То есть диаметр делим на 2. 18 делю на 2 будет 9 сантиметров. Здесь я перевожу сразу в ряды. 9 сантиметров умножаю на 2,6 ряда. Получается 23,4. То есть я округляю. Либо это 22 ряда, либо 24 ряда. Но практика показывает, если взять эти 9 сантиметров, то есть у нас будет на макушке блин. Да, то есть вот этот радиус взять 9 сантиметров, это будет блин. И на макушке шапка будет просто торчать. Не плавно вот так сходить от макушки, да, вот на... от донышка на саму голову, на лицо и так далее, ну, на затылок. А вот здесь у нас будет вот так вот блин немножко, и она будет чуть-чуть вот как бы вот так торчать. Вот, поэтому она нам предлагает, это мастерица, предлагает от основного числа, то есть радиуса, вычитать 1 либо 1,5 сантиметра. Вот я вычла 1,5 сантиметра. Так как у нас шапка вяжется резинкой, и резинка, она будет растягиваться на голове. Я вычла 1,5 сантиметра, получилось 7,5 сантиметров. И того перевела в ряды, получилось 19,5. Да? Ну, здесь можно округлить либо до 20 рядов, либо до 18. Я взяла немножко в меньшую сторону. Так, теперь, то есть у нас вот эта часть, вот эта часть, да, макушка, как мы ее называем, по высоте должна быть 18 рядов. 18 либо 20 рядов. Вот. То есть за это количество рядов мы должны с вами сделать убавки круглой макушки. Все, определились мы с вами с донышком. Так как у меня глубина 22 сантиметра,
Я убираю 7,5 сантиметров, это наша донышко, то есть макушка. И остается у меня 14,5, то есть 15 сантиметров. Вот 15. Я добавляю еще 1 сантиметр для того, чтобы у меня шапочка закрыла мочки ушей. Мочки ушей. Этого достаточно. То есть общее я буду вязать 16 сантиметров до формирования макушки. До формирования макушки от низа вместе с резинкой 16 сантиметров. Теперь по убавкам, девочки, по убавкам на макушке. Вот смотрите, у меня 108 петель. Так как у меня резинка 3 на 3, лицевые дорожки и изнаночные дорожки, у меня получается, смотрите, всего 54 петли изнаночных вместе взятых и 54 петли лицевых. Если смотреть в дорожках, то у нас с вами 36 дорожек, то есть 18 изнаночных дорожек и 18 лицевых дорожек. В каждой дорожке по 3 петли. То есть вот 54 петли я делю на 3, получается 18. Как бы здесь чисто математика. Вот. И далее я делаю убавки. Первую убавку я делаю в дорожке из изнаночных петель. То есть 54 изнаночных петли я убавляю 18 петель. У меня 18 дорожек, и с каждой дорожки я убавляю 1 петлю, 18 петель. Остается в изнаночных дорожках всего у меня 36 петель. Так. И сразу делаю для себя такую запись. Общее количество петель минус 18 будет 90. То есть на спицах остается 90 петель. Далее следующая убавка. Вторая убавка это в лицевых дорожках. Также 54 лицевые петли минус 18 петель остается 36 петель. То есть из 3 лицевых у нас остается 2 лицевых. Остается в лицевых петлях 36 петель. Сразу пишу для себя 90 петель минус 18 остается на спицах 72 петли. Третья убавка. Снова делаю в изнаночных дорожках. У меня в изнаночной, я уже сделала убавку, у меня уже осталось там 36 петель. 36 минус 18 остается 18 петель. То есть было 2 петли в изнаночной дорожке, одну я убавляю, остается 1 петля. 18 петель в общем счете изнаночных петель. Для себя записываю 72 минус 18 на спицах 54 петли. Четвертую убавку делаю снова в лицевых дорожках. В лицевых у нас 36 петель, минус 18, 18 остается. То есть из 2 лицевых остается 1 лицевая петля. То есть мы уже практически перешли на резиночку 1 на 1. Для себя записываю 54 минус 18, всего у нас 36 петель. 18 петель лицевых и 18 изнаночных. Резинка 1 на 1. Пятая убавка. Пятая убавка я провязываю по 2 петли вместе. Лицевую и изнаночную. Так как у меня всего осталось 36 петель, то есть по 2 вместе я провязала, делю на 2. Остается 18 петель. 36 минус 18 остается 18 петель. И шестая убавка также по 2 петли вместе. 18 петель делю на 2, остается 9 петель. 18 минус 9 остается 9 петель. Все, девочки. И эти 9 петель я уже снимаю и зажимаю в кольцо. Все, моя макушка будет готова. Теперь, как же мне сделать убавки? С каким шагом я должна делать эти убавки? Смотрите, у меня 18 рядов, да, по моим подсчетам макушка, высота макушки 18 рядов. Что я делаю? 18 рядов я вычитаю 6 убавок.
Вот они у меня. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Остается 12 рядов. То есть за эти 12 рядов я должна сформировать макушку. Дальше 12 рядов я делю на 6 убавок. И грубо получается 2 ряда. То есть через каждые 2 ряда я должна делать убавки. У меня 6 убавок. Вот я для себя пишу. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вот здесь вот по 2 ряда. Сделала убавку, 2 ряда провязала. Вот, допустим, первая убавка. Затем вторая убавка. Третья убавка. Четвертая убавка. Пятая убавка. И 6-я убавка. Вот. Но вот здесь как бы такое равномерное. Но так как у нас лицевые дорожки, девочки, я хотела, чтобы они были как бы хорошо видны и дольше держались. Поэтому что я делаю? Я вот здесь оставляю по 1 ряду, а вот эти ряды прибавляю вот сюда. Плюс 1, плюс 1. То есть у меня получается здесь 3 ряда. 3 ряда, 2, 2, 1, 1. То есть я думаю, что вот это постепенное убавление, вот этот шаг постепенный, он будет как бы более актуален, нежели мы будем везде делать одинаковое количество рядов, провязывать после убавок. Ну, это вот чисто мое мнение, девчата. Вы смотрите. Может быть, вы где-то видели какую-то другую информацию по вязанию шапки вот с круглой макушкой. Если у вас какое-то свое мнение, свои расчеты, делитесь обязательно, да, так как мы говорим, век живи, век учись. Возможно, может быть, ваши расчеты будут наиболее лучшими там, для плавного перехода, вывязывания, да, формирования макушки. Так, девочки, ну а сейчас будем приступать к вязанию вот такой мужской шапки, стильной шапочки. Итак, поехали. Шапку мы будем вязать из турецкой обычной пряжи Алисе Ланаголд Классик. Метраж 240 метров на 100 грамм. Состав 51% акрила, 49% шерсти. И цвет это у нас, девочки, 207. Вот такая пряжа. Цвет у нее такой серо-коричневый, меланж. Очень приятный. И не сильно светлый, и не темный. Отлично эта пряжа подойдет для шапки именно вот весеннего, осеннего периода. Для зимнего, конечно, она не подойдет, так как в составе у нас акрил. И несмотря на то, что нить вот такая толстая, то шапочка, конечно, греть не будет. Ну вот на осенне-весенний период подойдет просто отлично, да. Так, далее вязать мы будем резинку спицами номер 3. И продолжать вязание будем спицами 3,5. Длину лески я беру 40 сантиметров. Для себя я использую счетчик рядов, маркер начала ряда для обозначения начала ряда. Ну и, конечно же, нам понадобится еще игла и ножницы. Так, наборный ряд я буду осуществлять болгарским способом. Вот сейчас покажу вам шапочку. Это вот я вязала для супруга. Вот здесь у меня наборный ряд связан болгарским способом. Если вы обратите внимание, что край вот такой утолщенный. Очень хороший вариант этот способ для набора петель, именно вот для шапки. Он такой эластичный и не дает сильно растягиваться краю. Многие также используют его для вязания носков. Вот, посмотрите, вот так он выглядит. Мне очень он понравился, вот этот утолщенный край. И мне кажется, он даже стильно как-то смотрится. Вот этот утолщенный край. Итак, я буду набирать этим набором. Вы смотрите, как вам удобно. Если вам не удобен этот набор, набирайте тем набором, к которому вы привыкли. Итак, берем нить, оставляем кончик.
Располагаем нить, как при обычном способе набора петель. И завожу спицу слева. Вот так подхватываю нить. И вот таким образом я ее закручиваю. То есть у меня как бы петля вот такая немножко перекручена. Это будет у нас дополнительная петля. С помощью этой петли мы замкнем вязание в круг. И далее начинаем набор. У нас идет, смотрите, от спицы нить за большим пальцем обвивает и уходит в ладонь. Первую петлю я набираю обычным способом. Подхватываю нить от большого пальца, которая идет в ладонь. Затем подхватываю нить от указательного пальца и в петлю. Отпускаю. Это первая петля. Затем, посмотрите, что я делаю. Я убираю палец и подхватываю нить снизу. И направление нити меняется. Нить идет от спицы, уже спереди обвивает большой палец и уходит нить в ладонь. И вот вторую петлю мы будем набирать именно от второй ниточки, которая идет от большого пальца в ладонь. Подхватили нить от указательного пальца и в петлю. Вот таким образом. Все. И тем самым у нас снова нить, посмотрите, как при обычном наборе располагается. Снова подхватываю нить к указательному пальцу в петлю, то есть как при обычном наборе. Далее меняю палец, вернее направление нити, подхватываю пальцем нить снизу и подхватываю нить от пальца в ладонь. Затем подхватываю нить от указательного пальца и спускаю. И нить, видите, меняет свое направление, как при обычном наборе. Следующая петля, как при обычном наборе. Затем подхватили снизу большим пальцем нить, подхватили спицей нить от большого пальца в ладонь, затем нить от указательного пальца и в петлю. То есть ничего сложного нет. Итак, первая петля, поменяли, вторая петля, первая петля, поменяли, вторая петля. И теперь смотрим, что у нас получается. Посмотрите, у нас как по 2 петли, и они как бы обвиваются одной нитью. И идут у нас попарно. Вот здесь вы уже не ошибетесь при подсчете петель. Итак, далее я набираю болгарским способом 108 петель. Набрала свои 108 петель. Затем, девочки, аккуратненько смотрим на петли и расправляем их таким образом, чтобы вот наборный край у нас смотрел вовнутрь нашего круга. Обязательно. Вот, все. Если кончик у вас остался длинный, оставляете сантиметров 15 и обрезаете. Итак, сейчас замыкаем вязание в круг. Для этого мы первую петлю, самая первая, которая у нас была дополнительная, правой спицей подхватываем. Вот так подхватили. И снимаем. Вот. Затем левой спицей подхватываем последнюю петлю с правой спицы и аккуратно вот эту петлю, которую мы сняли, продеваем вот так вот через петлю, которую сейчас сняли с правой спицы. Вот. Вот она у нас петля. И получившуюся петлю возвращаем на левую спицу. Хвостики, вот, хвостики подтянули. И начинаем с вами вязать резиночку. Резинку вяжем 1 на 1. Одна лицевая, одна изнаночная. Сейчас у нас все петли к нам повернуты правой стенкой, то есть ближняя к нам правая стенка. Вот за правую стенку и начинаем вязать.
Вяжу я, первая петля у меня будет изнаночная. Я вяжу петли классическим способом. Итак, первая у меня изнаночная. Провязала. Следующая петля лицевая, за правую стеночку аккуратно провязываю. Первый ряд будет вязать неудобно, это всегда так. И далее снова изнаночная и лицевая. И так вяжем до конца ряда. Довязываю последнюю петлю. Это она у меня будет лицевой, так как я ряд начинала с изнаночной петли. Итак, лицевая, и следующий ряд начинается с изнаночной. Первый ряд мы провязали, одеваем маркер и начинаем вывязывать второй и все последующие ряды резинкой 1 на 1. Одна лицевая, одна изнаночная. Высоту резинки вяжите, девочки, в зависимости от того, какую вы предпочитаете. Обычно я вот на всех шапочках вязала где-то 6-6,5, ну максимум 7 сантиметров. Отвязала резинку, девчата. У меня здесь получилось 16 рядов. И вот давайте померим вместе. Сантиметровой лентой вот 6 сантиметров. Итак, далее приступаю к вывязыванию основного узора. Это у меня резиночка 3 на 3. От резинки 1 на 1 очень красиво и хорошо будет виден этот переход на резиночку 3 на 3. Первая петля у нас изнаночная, поэтому начинаем с изнаночных петель. Итак, вяжем 3 изнаночных. 1, 2, 3. И далее 3 лицевых. 1, 2, 3. Здесь у нас получается, смотрите, изнаночная была в резинке, изнаночная, лицевая, изнаночная. Мы провязываем 3 изнаночных, и как раз у нас вот начинается с изнаночной и заканчивается изнаночной, да, дорожкой. И в лицевых также лицевая, изнаночная, лицевая в резинке. И наш основной узор 3 лицевых. Начинается с одной лицевой и заканчивается одной лицевой. Вот такой будет у нас переход, красивый переход. И далее повторяем до конца ряда 3 изнаночных и 3 лицевых. Закончили вязать первый ряд резинки 3 на 3, маркер убираем и переходим на спицы 3,5. И далее продолжаем также вязать резиночку 3 изнаночных и 3 лицевых. Все то же самое, только переходим на спицы 3,5. Перешли на спицы 3,5, довязали ряд, одеваем маркер, убежал. И продолжаем вязать дальше в резиночку 3 на 3. Все очень просто и очень легко. Шапочка вяжется очень быстро. Итак, девочки, вяжем дальше высоту шапочки резинкой 3 на 3. 3 изнаночных, 3 лицевых. Отвязали резинку необходимой нам высоты. У меня это 16 сантиметров. Итак, вот 16 сантиметров. Сейчас переходим с вами к убавкам. То есть мы начинаем формировать нашу макушку. Первая убавка у нас в изнаночных дорожках. Мы будем убавлять по одной петле в изнаночных дорожках. У нас с вами 3 петли. Одну петлю убавляем, остается 2 петли. Итак, для этого я провязываю первые 2 петли изнаночными, а третью изнаночную петлю я провязываю вместе с первой лицевой петлей лицевой дорожки. Так как я вяжу классическим способом изнаночную петлю, она повернута ко мне правой стенкой. И лицевая также повернута правой. Вот за правую стеночку мы и будем вот таким образом и убавлять изнаночную петлю.
То есть провязали вместе. У нас лицевая как бы закрыла изнаночную петлю. Далее 2 лицевых. Переходим к изнаночной дорожке, 2 изнаночных. И снова у нас убавка. Если вы вяжете обычными петлями, да, изнаночную петлю, она к вам развернута вот таким образом. Правая стеночка у нас дальняя. Тогда вы должны развернуть эту петлю правой стенкой к себе и вместе с лицевой провязать эти 2 петли вместе. Как бы провязываем их с наклоном вправо. Все, далее 2 лицевых петли. И продолжаем. 2 изнаночных. Изнаночную лицевую провязываем вместе за правую стеночку с наклоном вправо. 2 лицевых. И так вяжем до конца ряда. Довязали ряд до конца. Следующие 3 ряда мы вяжем так, как лежат у нас петли. То есть у нас с вами в изнаночной дорожке уже 2 изнаночных петли. Провязываем 2 изнаночных и 3 лицевых. То есть в раппорте у нас остается 5 петель вместо 6. 2 изнаночных провязали и 3 лицевых. И так вяжем 3 ряда. Отвязали 3 ряда и делаем следующую убавку. Следующую убавку делаем в дорожке лицевых петель. Провязываем первые 2 изнаночными. 1 лицевая петля и следующие 2 петли провязываем вместе с наклоном вправо за правые стеночки. Подхватили и провязали как бы с наклоном вправо. Все. Теперь у нас вместо 3 петель остается 2 петли. И следующее. Переходим 2 изнаночные, 1 лицевая и следующие 2 лицевые провязываем вместе за правые стеночки с наклоном вправо. И так вяжем до конца ряда. Закончили ряд с убавками и следующие 3 ряда провязываем так, как лежат у нас петли. То есть 2 изнаночных и 2 лицевых. Следующий ряд убавок. Убавляем петли в изнаночных дорожках. Провязываем первую петлю изнаночную, а вторую петлю провязываем вместе с первой лицевой из лицевой дорожки. То есть как мы делали с вами уже до этого. Провязываем за правые стеночки вместе с наклоном вправо и 1 лицевая. Итак, еще раз. 1 изнаночная, следующую изнаночную провязываем вместе с лицевой за правую стенку с наклоном вправо. 1 лицевая. И так далее продолжаем до конца ряда. Довязали ряд до конца и следующие 2 ряда мы провязываем так, как лежат у нас петли. Я буду уже переходить на другие спицы, поскольку мне уже неудобно использовать спицы с леской 40 сантиметров. И я буду вязать методом Magic Loop. Вот у меня спицы с леской 80 сантиметров. Кому неудобно этим методом, берите чулочные спицы и распределяйте петли на чулочные спицы. Итак, у нас с вами 1 изнаночная и 2 лицевых. 1 изнаночная и 2 лицевых. Итак, вяжем 2 ряда. 1 изнаночная, 2 лицевых. Следующую убавку делаем в дорожке из лицевых петель. Провязываем 1 изнаночную и 2 лицевых за правые стеночки. Как бы петли провязываем вместе с наклоном вправо. 1 изнаночная и 2 лицевых. Так, немножко подтяну. Вот так. Все. И получается у нас с вами резиночка 1 на 1. 1 изнаночная и 2 лицевых вместе с наклоном
вправо. Не забываем, провязываем за правые стенки. И так вяжем до конца ряда. Следующий ряд после убавок провязываем так, как лежат петли. 1 изнаночная, 1 лицевая. 1 изнаночная, 1 лицевая. То есть резиночка 1 на 1. И так вяжем до конца ряда. Довязали ряд до конца, и в следующем ряду делаем снова убавку. Будем провязывать по 2 петли вместе, изнаночную и лицевую. Лицевую провязываем вместе с изнаночной за правые стеночки, как бы провязываем 2 петли вместе с наклоном вправо. Итак, вот у нас изнаночная повернута ко мне правой стенкой, лицевая повернута ко мне правой стенкой, и за правые стеночки я провязываю эти 2 петли вместе. Провязала. Следующие 2 петли изнаночная, лицевая. Снова за правые стеночки подхватываю и провязываю 2 петли вместе. Провязала. И так, девочки, до конца ряда по 2 петли вместе, изнаночную, лицевую, с наклоном вправо. Следующий ряд после убавок провязываем 1 ряд, все петли лицевые. И последний ряд убавок провязываем по 2 петли вместе лицевой. Так как у нас, видите, здесь все остались лицевые, то есть попарно мы их вместе провязываем. Также за правую стеночку, вот первые 2 петли подхватываем и провязываем 2 вместе. Вот провязали первые 2, вторые 2 и так далее по 2 петли. Закончили ряд по 2 вместе, и на этом мы с вами останавливаемся. Далее отрезаем кончик сантиметров 15, 10-15, обрезаем, берем иглу, вставляем нить в иглу, и протягиваем этот кончик через все петли, которые у нас на спице. Аккуратненько. Так, разворачиваем. И оставшиеся петли вот так. Все. Маркер снимаю. Спицы убираем. И смотрите, вот такая макушка у нас с вами получается. Так, теперь аккуратно подтягиваем нить. Сильно не тянем, чтобы не порвалась. И еще раз проденем в эти же петли. Раз, чуть-чуть подтянули. И вон дырочки у нас с вами практически нет. И 2. Все. Выводим иглу на изнаночную сторону. И вот здесь сейчас мы закрепим нашу нить. Так, я обычно вывожу вот на вот эти дорожки. У нас лицевые петли. И в дужках этих петель я обычно прячу ниточку. Так. И вот у нас дорожка. Аккуратненько в каждую дужку. Вот таким образом я поддеваю каждую дужку. И так подлиннее. Насколько мне достаточно хватает нити. Ну, конечно же, не сильно длинно. Так. Подтянули немножко. Развернули к себе. И в обратную сторону дужку
Вот в каждую дужку. Все. Так, подтягиваю, чтобы не стягивала нить полотно. И обрезаю. Я всегда, девочки, оставляю небольшой кончик. Так, все. И также прячем кончик вот здесь от начала вязания. Здесь, смотрите, так как я делала болгарский набор, у нас дужка как бы обвивает 2 петли, да, смотрите. Вот с этой стороны и с этой стороны. А вот здесь, вот где мы соединяли вязание в круг, здесь этого нет. Ну вот сейчас мы с вами это сделаем. Так, я нить закрепляю. И смотрите, вывожу ниточку. Вот у нас лицевая петля. Вот сюда. Вот по изнаночной стороне это изнаночная. Вот сюда я ввожу нить. И вот до следующей дужки обвиваю вот эту вот лицевую петлю. Вот она у нас дужка получается. Все. Дальше также закрепляю вот в дужке лицевых петель. Аккуратненько. Здесь я стараюсь немножко вот прям на всю длину поправляем, чтобы нить не затягивала нам, не стягивала полотно. И вот прям на всю длину резинки. Так, все. Вот здесь поправила все. Аккуратненько. Вот видите, все как бы даже и не видно. Только небольшое уплотнение. И в обратную сторону также в дужке петли. Вот таким образом. Вот и все. Также обрезаю ниточку. Маленький хвостик оставляю. Все. Вот мы спрятали нить с вами. И вот такая шапка у нас с вами получилась. Постирается. Петли встанут все на места. Сами знаете, после влажной тепловой обработки полотно становится совершенно другим. Да? Итак, наша макушка с вами. Вот такая красивая макушка. По изнаночной стороне также неплохо смотрится. Вот такая макушечка. Все, теперь мы измерим сейчас по высоте. Примерно, что у нас получилось. Вот шапочка. Аккуратненько я ее раскладываю. Как, в принципе, она должна быть. Вот так, да? Вот, разложила. И измеряем, девчата. Итак, у меня получилась шапочка 20, почти 21 сантиметр. Ну, где-то 20 с половиной. 20 с половиной. Вот. Так что моя шапка будет закрывать ушки. Вот здесь, конечно же, все зависит и от глубины. Да, головы у всех разные. Ну, вот я обратила внимание на то, что если глубина 22 сантиметра, вот у меня у супруга глубина 22 сантиметра. И вот я рассчитываю как бы и на 22 сантиметра. Вот. Но у меня получается вязаное изделие где-то 20 с половиной, 21 сантиметр. Вот. Так что вот как-то вот так. Не забываем, что когда вот мы еще одеваем, у нас как бы вот так немножко растягивается полотно.
Если вы не хотите, чтобы ушки прикрывало, тогда, конечно же, вот здесь изначально отвязывайте не 16 сантиметров до убавок, а где-то примерно, может быть, на сантиметр меньше, 15. Надеюсь, данный мастер-класс оказался для вас полезен, и вы обязательно свяжете вот такую стильную шапочку для себя и своих близких. На этом я с вами прощаюсь. Всем дружных спиц, творческих успехов. Вяжите с любовью, носите с удовольствием. Пока-пока. До новых встреч.